Так, привет. Заехал поменять масло. Смысл, смотрите. ТО-1 в 14-15 тысяч нужно приезжать. У меня пробег 4,2 тысячи. Поэтому заезжаем, берем масло и заезжаем на ТО или сами и меняете масло. Так как автомобиль на автомате, объем масла 4,4 литра. Так, смотрите, это картер масла автомата, это картер двигателя 4,4 объем литра. Сливаем. Так, фильтр, вон тот, снимаем, меняем на новый. Вот так вот на новой машине, на гранте примерно все выглядит. Так, ребят, смотрите, вот как это называется? Трос ручника. Да, трос ручника, видите, он не в паз входит. И когда едешь, свист стоит. Поэтому нужно вот это все отсоединить. Ну, сейчас попрошу, телефон неудобно держать. Вот, смотрите, снимаем. А там в другую сторону. И вот резинка. И, да, вот так вот. И сейчас прокатимся, посмотрим, будет ли скрипеть или нет. Многие спрашивали, что за резина. Называется Тигар. 185, 65, 15. Ну и смотрите, снизу покажу, как здесь все на гранте. Делал антикор. Стоят у меня двойные подкрылки. Ставил. Противошумные. Антикор сделал на совесть. Стоял и смотрел, как все сделают ребята. Бензобак стоит здесь пластиковый на 50 литров. На 50 литров. Что здесь еще? Отражатель стоит на глушителе. Ну, все новое, все еще красиво. Сейчас фильтр снимем, поставим новый фильтр, зальем свежее масло, и все будет у нас отлично. Залью масло GN, только не 5,30, а 5,40. Такой вот фильтр поставим. Ну все, новый фильтр установили, подтянули. Здесь все протрем и будем заливать масло. Так, ребят, смотрите, вот здесь стоит шестигранник. Но если сильно будет затянуто, то все это слетит. Лучше, конечно, купить нормальную, под ключ, под гайку и поставить нормально. Итак, напомню, на автомат 4,4 объем заливного масла. На механике 3,2. Потому что многие, кто на автоматах приезжают, и, во-первых, в сервисах многие не знают, что объем двигателя здесь намного больше, на литр, считай, больше. Использую автоодеяло, чтобы двигатель медленнее остывал. Может быть, хрень, может быть, нет. Но, по крайней мере, оно у меня есть, и я его использую. Так, масло залили. Сейчас через фильтр прогонится давление. Вот, видите, лампочка горит. Все. То есть масляный фильтр. Да, все, выезжаю. Масляный фильтр. Маслом набрался, давление. Все, выезжаем. Так, ну смотрите, технически теперь покажу. Система смазки двигателя с АКПП. Видите? 4,4 литра. Понятно, да? Без обмана. Почему залил 5В40? Опять же, к документации. Вот, смотрите. 5В40. Это о чем говорит? Что от минус 30 до плюс 35 параметры. 5В40. Синтетику залил. Так, и что тут еще? По документам. Ну, это я уже показывал, да, талон номер 1. То есть вы автомобиль купили и до 15 тысяч можете кататься, не меняя масло. Ну, как написано. Но, опять же, в документации написано, что при тяжелых
условиях, а тяжелые условия — это пыль, холод, жара, можете менять масло хоть каждую 1000, никто вам ничего не скажет. Масло покупаете, берете сертификат и меняете без проблем. Я меняю, как вам говорил, масло примерно через 5-7 тысяч километров. Здесь масло было залито заводское. Вот, проехал вот 4500. Сейчас заменил, покатаюсь до примерно 11 тысяч. Ну, зиму откатаем, весной заменим. И получится за 15 тысяч я поменяю, то есть на 15 тысячах я поменяю 3-й раз масло. Что я вам рекомендую. Не обязательно заливать сюда дорогое масло, как многие покупают. Лукойл, Газпром. Но желательно, конечно, покупать у официальных дилеров. Я заливаю Лукойл Генезис, сейчас просто не было. Вот, автомобиль жены, и не успеваю немножко то свою, то эту. Просто к ребятам заехал, у них купил и залил и поменял. Теперь я спокоен. То есть она зиму откатает, проблем не будет. В любой мороз аккумулятор заряженный, в любой мороз все зальется, все заведется. Все, на этом влог заканчиваю. Будьте здоровы, не болейте. Всех с наступающим. Подписывайтесь на YouTube канал. Заходите. Нива 007 Оренбург. Инстаграм, ВК, Яндекс.Эфир. Также называется Нива 007 Оренбург. Заходите, там смотрите видосы. Все, пока-пока.